детская. Так, руки заземли. Вот, мамочка, ваши комнаты белая и фиолетовая. Такими же остались. Детская, милая, прекрасная комната. В этой детская спала, когда была маленькая. Теперь я как маленькая. Говорите, такая же. На монашку похож. Дуняша, я узнала. Поезд опоздал на 2 часа. Каково? Каковы порядки? Моя собака и орехи кушает. Вы подумайте. Поймешь ли ты души мои волнения? Барышня велит мне танцевать. Кавалеров много, а так мало. А у меня танцы, кружится голова, сердце бьется, Фриц Николай. А сейчас чиновник с почты такое мне сказал, что у меня дыхание захватило. Что ж он тебе сказал? Вы, говорит, как цветок. Невежество. Как цветок. Я такая деликатная девушка, ужасно люблю нежные слова. Ох, закрутишься ты. Закруть. Вы, Авдотья Федоровна, не желаете меня видеть. Как будто я какое насекомое. Эх, жизнь. Что вам угодно? Несомненно, может, вы и правы, но позволю себе выразиться, извините за откровенность, вы совершенно привели меня в состояние духа. Я знаю свою фортуну. Каждый день со мной случается какое-нибудь несчастье. И я к этому давно уже привык. И вот, вы дали мне слово. Прошу вас, после поговорим. А теперь оставьте меня в покое. Теперь я мечтаю. У меня несчастье каждый день. И я позволю себе выразиться, только улыбаюсь. Даже смеюсь. Анну Макогон я знаю много лет. И это не мешает поражаться каждый раз многогранности ее таланта. Первый раз, наверное, я как обозреватель «Московской правды» писала о ней, когда театру исполнялось 5 лет, первый юбилей. Театр уверенно движется к 30-летию. Скоро у камина мы будем уже 30 лет у ее доброго, замечательного очага. Но сегодня она мне открылась с потрясающей стороны еще как педагогом. Мало того, что это великолепная актриса, режиссер, это поэт замечательный. Она теперь педагог с большой буквы, потому что мы увидели ее творение, этих замечательных студентов, интереснейшие работы, классику. С удовольствием в который раз смотрели прочтение классики. И я уверена, что международное театральное сообщество по достоинству оценит ее в который раз, а теперь уже ее учеников. Марья Александровна Москалева, конечно, первая дама в Мордасове. Она сумела доказать, что в Мордасове будет Лиссабонское землетрясение. Бим-бэм-бом, бим-бэм-бом. Какое приятное занятие. Эти танцы. Вот уж как хорошо. Уж какое же есть сравнение. Военный или штатский. Военный? Уж это сейчас видно. И ловкость, и все. А штатский что? Неодушевленный какой-то.
учусь у Анны Альфредовны. За это время я успела побывать несколько раз в Мадриде, сняться в «Вишневом саде» в роли Шарлотты Ивановны, а также принимаю участие теперь в спектакле «Ах, весна, весна». Поэтому этот год был очень плодотворный, и я ей крайне благодарна. И надеюсь на дальнейшее сотрудничество. Купе первого класса. Я несчастна. Я страдалец во вкусе Достоевского. Покажите мне мою душу, Гудемар, покажите бедную душу. Его. И вот. Подвернулся на моем пути богатый старик-генерал. У любви, как у пташки, крылья, ее никак нельзя поймать. Тщетны были все усилия, но крыльев ей нам не связать. Вы знаете, я хочу сказать одно. Я видела разных режиссеров, и ни один не смог раскрыть меня как актрису, как артистку, именно так, как это смогла Анна Альфредовна и смог Илья Анатольевич Бричкин. Что самое главное для артиста? Вот как я считаю, я думаю, что многие со мной согласятся, если не все. Это главное дать артисту понимание и веру. Веру именно в себя, в свой талант, в свои возможности, в свои способности, в то, что нет ничего невозможного, и в том, что ты это сможешь сделать. Вот. И именно это мне, собственно говоря, и дали. Я начну с самого начала. Франция Мюсир слишком тяжела. У короля есть свои начальники. Они сильные, они привычные. И к тому же, проиграв сражение, они спокойно ложатся спать. Скажут, что была слабая артиллерийская подготовка, что вовремя не подсобили, что шел снег и в лицо бил ветер. А если все солдаты погибнут, их просто вычеркивают из списков. А я буду день и ночь думать о тех, кого послала на смерть. Жальтесь, мессир. Как бы не так. Так тебе и сжались. Ушел и взвалил мне на плечи Францию. Я перешла какой-то порог сама для себя и очень много выучила в этой школе. И как-то переросла, можно сказать, себя, свои возможности. И теперь знаю, что я могу, что хочу. И спасибо Ане Альфредовне за это. Мне очень понравилось здесь учиться, и будем еще видеться не раз. Спасибо большое. За год образования я действительно очень благодарна Анне Альфредовне, Илье Анатольевичу за наши занятия, за то, что я получила дополнительное развитие, дополнительные знания и дополнительные навыки. Это все очень полезно, очень пригодится. И спасибо большое. Но трудно это было? Местами, да, но если бы не было трудно, не было бы результата. Дорогая Китти, в 3 часа дня Хэллоу широкалась. Вскоре после его ухода кто-то позвонил в дверь. Вдруг в дверях появилась Марго. Папе прислали повестку из гестапо. Вдруг позвонили в дверь. Это Хэллоу. Не открывай. Я услышала внизу голоса мамы и Вандана. Они разговаривали с Хэллоу. Тот ушел, а мама и Вандана поднялись наверх. Мы ушли в наш клуб,
Наконец, в 5 часов вернулся папа. В 11 пришли Мик и Ян Гис. Мик работает в конторе отца с 1943 года. Она и ее новоиспеченный супруг Ян – наши близкие друзья, которым мы полностью доверяем. Я устала страшно. И хотя знала, что это последняя ночь в нашем доме, сразу же провалилась в сон. В 5:30 утра меня разбудила мама. Мы все 4 оделись так тепло, как будто бы нам предстояло переночевать в холодильнике. Вы знаете, где таинственное убежище? Мам! Мам! Спасибо. Это бесценный опыт, потому что педагог дает и теоретическую, и практическую, и всестороннее представление о профессии. И в наше время не хватает вот этого честного подхода именно к своему делу. А здесь, видно, что люди любят эту профессию и несут ее в массы, в наши головы. И это, конечно, не может не иметь отклика внутри нас. Произошло это на углу площади Согласия и улицы Рояль. Алис и Ришан решили вернуться домой пешком. Улицы были пустынны, воздух не по-городскому чист. Пока они танцевали, в Париже пронеслись шквалы и ливни. И теперь он предстал перед ними свежим, обновленным, сияющим. Париж принадлежал. Чего же? Почему вдруг оптимист, не желающий к тому же вмешиваться в войну, предрекает нам такой скорый конец? Тишина и темнота вмиг оказались мистификацией. Со стороны стены раздались звуки выстрелов. Они увидели врага. Винтовки были направлены на них, а на бледную фигуру без возраста, с окровавленным лицом и связанными за спиной руками. Ваши документы, Шнеллер. Вы, кажется, изготавливаете туфли из картона. Да, с тех пор, как появились вы. Вы знаете, я в первую очередь увидел, безусловно, талантливую молодежь, талантливых молодых людей. Во-вторых, я увидел, что за этот год, в течение которого они обучались в школе Анны Макагон, я совершенно отчетливо вижу, как руку Анны Альфредовны, да, естественно, которую она приложила к повышению актерского и в целом театрального мастерства этой молодежи, так и вижу, скажем так, работу других педагогов, да, которые обучали эту талантливую молодежь. Кроме того, мне кажется, что авторская методика Анны Альфредовны, которая сочетает в себе, скорее даже, я бы сказал, так, является симбиозом классических дисциплин, но и кроме того еще содержит в себе некие элементы, которые позволяют сформировать не только театрального актера, да, но и актера кино, что нам успешно было продемонстрировано в ходе этой встречи. Я думаю, что за этим, безусловно, будущее, потому что театральный актер должен уметь не только играть на сцене, но должен также и уметь играть в кино. Поэтому я думаю, что у Анны Альфредовны, во-первых, все получится. Во-вторых, эта талантливая молодежь, я думаю, станет еще более талантливой после того, как она будет обучаться у нее в течение 2 лет. Ну и я еще, кроме того, полагаю, что все это позволит раскрыться тем талантам, которые, безусловно, заложены вот в той молодежи, которую я сегодня увидел. Как зритель, безусловно. Ах, Сезон, как она благородна и прекрасна! Ах же она неприступна! Неужели в самом деле, Сезон, у меня такой неприступный вид? Ведь
Я всегда оказываю ему покровительство, потом он играл мне как ленту от вашего чепчика, да как сквозь мою ленту. Ребята, нет. Во всем виноваты мужчины. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a ellos nacido. Beben y vuelven a beber. Этот хвост. What is there to be afraid of? She will not rise from her beard, since she fears God's word. She will remain quietly resting. Yes, and what sort of a Cossack should they be if I were afraid? The fact is, I've drunk a little too much. That is why I feel so queer. Let me take a pinch of snuff. It is really excellent first rate. Yes, she was no longer lying in the coffin but sitting upright. She stood up, then she walked, closed eyes through which eyes, stretching out her arms as cushion under the sea sound. She now came straight towards him, full of alarm. He traced his fingers up around himself. Then, in a loud voice, he began to recite and praise and formulas of exorcism. She had almost reached the edge of the circle which she had traced, but it was evident that she had not the power to enter it. Her teeth chattered, and she opened her good eye. Здравствуйте, меня зовут Лариса, я тетя Оли Бужинской. И сегодня мы получили огромное удовольствие от просмотра дипломной работы Ольги, но я бы хотела еще отметить общее ощущение после этого праздника и выразить благодарность Ане Махагон за то, что она действительно сделала классный, не только классные дипломные работы, но еще подарила праздник для мам, пап и родственников детишек, студентов. И видно, какая колоссальная работа была проделана, как подобран материал. Я не профессионал в части театра, но как человек, который прожил какую-то жизнь, могу сказать, что было очень теплое мероприятие, и как подобран материал под характер и динамику характера каждого студента. Это было очень здорово. И очень было приятно посмотреть, что были работы не только поставлены работы не только на классику российскую, но также еще и французская классика. И была затронута тема Отечественной войны, Второй мировой войны, и чтобы действительно мы об этом не забывали. Кто? Сестра Варя говорит, что он в нее влюблен. Ты что, ради нее мог не подожди? Как она не развита? Ну, может ли брюнет любить брюнетку? Мама велела нам получше одеваться и сидеть у окон. Может быть, он жулик какой-нибудь, а может быть и порядочный господин, сказала она. Жулик. Кэль. Глупый вы, мамаша. 17-го. Варя ударила меня локтем в грудь. Подлая, мерзкая завистница. Сегодня он остановил городового и долго рассказывал ему, что-то показывая на наши окна. Интригу затевает. Подкупает, должно быть. Тираны и деспоты вы, мужчины. Но как вы хитры и прекрасны. Ну, ребята, они совершенно потрясающие. Некоторые отрывки меня настолько тронули, что было сложно сдержаться. Я
Я пока еще не понимаю, что за перформансы здесь происходят, но это что-то безумно интересное. То есть действительно вот захватили внимание, и ребята молодцы. То есть девочки, мальчики, они прям выложились по полной. Два слова я не могу. Мне не хватает слов. Всем спасибо. Всем спасибо, свободно. Аня Макагон, незнакомая девушка с черными блестящими глазами, читала свои стихи. Читала она их прекрасно и даже получила высшую оценку и приз «Золотого теленка» из рук Сергея Юрьевича Юрского. Аня Макагон. Вы знаете, эту очаровательную девочку, а сейчас еще более очаровательную женщину, я знаю с детства. Ну, естественно, не своего, конечно, а ее. В общем, это очень волевой, целеустремленный, в душе любящий большое искусство человек. Дорогие друзья, я в антракте пришел вот после отыгранного спектакля первого акта «Пушкин». Я очень счастлив, что меня Аня приглашает в свою антрепризу. Я восхищен этой необыкновенной женщиной, актрисой и какой-то необыкновенной поэтессой. Я очень признателен, что вот она, я думаю, что единственная в этом плане такая вот актриса, которая работает, не надеясь ни на кого и ни на что, ни на какие-то дополнительные средства, которые делают сейчас все этот шоу-бизнес. Вот им голоса не хватает, он давай привлекает танцевальные группы, там, световые эффекты. Здесь очень надо дать на гора, одной выйти на сцену и убедить зрителя в искренности этого образа и в мощи этого образа. Это очень сложное дело. Поэтому дай Бог ей успеха и дай Бог, чтобы побольше звучало и моей музыки в этой ее прекрасной деятельности. Аня Макагон, она, помимо того, что актриса, она великолепные стихи пишет. Я читал ее книжки, бытует такое понятие, это есть женская поэзия, женская музыка. Где-то она крепким таким стихом владеет и не страдает этой самой женской ограниченностью тематической. Я думаю, что это является составной ее актерского начала, потому что она использует свои стихи в своих постановках. Para mí es un honor haber conocido a la Patagonia Ilia Riskin, porque son dos artistas fantásticos, dos artistas muy grandes. Y bueno, yo siempre que pueda seguiremos colaborando, ¿no? Pienso que esta amistad ya va a ser para siempre. Los trabajos podrán venir o no. Es una mujer exquisita. Es una mujer exquisita. Y como artista es, no sé si qué traducción tiene al ruso, inefable.